В далеком, недалеком будущем. Несколько подростков зависали в интернете. Но вдруг случилось то, чего никто не ожидал. Я не могу выложить пост. У меня не работает интернет. Мне не грузит видео. Какого черта? Это что такое? Мне надо Влада 4 досмотреть. Что нам делать теперь? А ТикТок? Отключили Wi-Fi. Нам нужна помощь, срочно. Об этой проблеме узнал один мудрый старик и пришел к ним на помощь. Я знаю, как вернуть вам знания. Вам надо отправиться далеко-далеко-далеко-далеко и восстановить источник, который иссох. Вам надо пробраться далеко-далеко-далеко-далеко. Вам надо его включить, выключить переменный ток. А можно по-русски? Ну хорошо, смотри. Вот ты туда налетишь, там будет штучка такая, чик-чик-чик-чик, включить-выключить, и все работает. Хорошо? И всем им пришлось отправиться в космос, чтобы разыскать тот самый спутник. Ну что, залезаем в наш космолет? Лекс. Летим. Там они обнаружили целые 3 спутника. Перед ними встал выбор, какой же им нужен. Давайте на третий. Нет, зачем? Тут целых 3 двери, 3 спутника. Может, лучше в первый? Надо выбрать, куда пойти. Давай в первый. Одиночество, богатство. Знаете что? Знания? Да. Давай одиночество. Прикольно, что Пошли. Там они увидели от мира всего отшельника. Некогда я тоже жил на земле, как и вы, но потом появился некий источник, который осквернил меня, мое творчество, мое имя, и я улетел сюда от всех. Как же тебя зовут? Александр. Опять! Наш горит. По истории изучали. Слышали? Пошли. Черт, толстый. Второй или третий? Второй. А как там богатство? Богатство. Богатство? Серьезно? Здорово, Ну пошли. ладно, что, сами захотите. Второй спутник оказался не спутником, а Лексусом. В нем оказался деловой мужчина и перепутавшая машину девушка. Здравствуйте. Ой, здорово, братья. Добро пожаловать в мой роскошный... Лекс, а вы можете нам помочь в Wi-Fi? У нас интернет сломался, понимаете? Какой Wi-Fi? Вы о чем говорите? Я тут вообще таксист. Я вообще по жизни бизнесмен так-то. Я так таксую чисто для души. Ну так, сами понимаете. Ну просто. Мама брата знакомого как-то говорит, ты езжи, че сидишь не таксуешь? У тебя дед таксовал, брат таксовал. Спасибо, сдачи не надо. Не, вы нас слушайте. Не надо. Что, последний? Ведь что, только знания ставят? Ну, давайте. На третьем спутнике был тот, кого они совсем не ожидали увидеть. Ты кто? Здравствуй. Поздоровайся хотя бы. Я тот, чье имя нельзя произносить вслух. Так ты сын Илона Маска, что ли? Илона Маска? А, ну понятно. Wi-Fi переустановишь? Чтобы перезагрузить Wi-Fi, нужно. А где он? Что произошло? Ребята, смотрите, кнопка, не нажимать. Давайте нажмем. Ну давай. Я запаркую Lexus прямо на